Машинисты в Албании обладают отменной реакцией. Парни, а ну прочь с путей! Да не переживай! И еду подают, не спешиваясь с лошади. А вкус напитков может обескуражить. Вкус довольно специфический. Пейзажи здесь настоящая смесь Балкан, Средиземноморья и истории. А чтобы выпить горячего кофейку, будьте осторожны, не обожгитесь. Все будет в порядке. Поучаствовать в продаже коровы? Да это же 1000 евро! Ты в своем уме? И поговорить о непростом периоде в истории страны. За такие слова ему дали 4 года тюрьмы. Поезд подходит как нельзя лучше. Степ-бай-степ продюксьон. При участии Франс Телевизион и компании «Вояж». Под стук колес. Албания. Маленькая южная страна размером примерно с Бельгию находится севернее Греции. Для меня она стала самой загадочной на всем европейском континенте. А это путешествие самым интригующим. Для меня так необычно здесь оказаться. Еще в школе на уроках географии Албания была обозначена на карте серым. И мы понятия не имели, что может происходить в ней самой. Как, например, и в Восточном Берлине. Страна-загадка. Надо сказать, что в коммунистический период в Албании действовал один из самых закрытых режимов в мире. Попасть сюда было просто невообразимо. А что же теперь? Вот я стою прямо в центре Тираны, ее столицы. От необычного окружения возникает смешанное чувство. Здесь легко сочетаются коммунистическое прошлое, о котором напоминает вон та огромная фреска. Итальянская архитектура, ведь до коммунизма в Албании было очень много итальянцев с мечетью и 2-3 современными зданиями. Чувствую, меня ожидает необычное путешествие. Атмосфера в Тиране довольно тихая. Даже провинциальная. Передо мной стоит задача отыскать вокзал. Простите, не подскажете, где вокзал? Он прямо здесь. В смысле? Вы уже на вокзале. Уже? И все-таки, где он именно? Да прямо здесь. Здравствуйте. А не подскажете, где находится вокзал? Здесь. Здесь? Но здесь же ничего нет. Он исчез. Скорее, это бывшая железнодорожная станция. Как так исчез? Раньше вокзал действительно был здесь. Но за ненадобностью его перенесли 3-4 года назад. Албанцы перестали ездить на поездах? Не совсем. Просто мы все больше ездим на машинах. Так гораздо комфортнее. В машине только семья и никаких других попутчиков. Но тогда, если кому-то действительно нужен поезд, как же уехать из столицы? Тогда надо ехать в Кашар. Это деревня неподалеку. А отсюда на поезде уже не уехать. Так, чтобы уехать из столицы на поезде, сначала надо добраться до деревни? Да. Из самой Тираны поезда больше не ходят. Понял, спасибо. Классный велосипед. Спасибо. Значит, сначала я должен сесть в автобус. Он-то и отвезет меня в большой пригород Тираны, где находится исчезнувший вокзал.
Похоже, я приехал. Здесь особо ничего и нет. Людей тоже почти нет. Здравствуйте. Здравствуйте. А где останавливается поезд? Следующий поезд будет вон там, у бетонной платформы за путями. А он точно будет? Ведь кроме меня здесь больше никого нет. Может, и будет еще 2 или 3 человека, и все. Летом у нас немного народу. В любом случае, идите сейчас прямо по рельсам и ждите на бетонной платформе. Значит, через пути? Спасибо вам. Спасибо. От вокзала я ожидал чего-то более оживленного. Здравствуйте. А где обычно останавливается поезд? Здесь или там? А он с юмором. Но, как оказалось, еще большим потрясением, чем исчезнувший вокзал, стал поезд. Прибыл он вовремя. Но в каком же плачевном состоянии? Кажется, что я сел в свой первый призрачный поезд. Что ж, никого. Совсем никого. Честно говоря, я вовсе этого не ожидал. Такое впервые случилось в поезде, идущем из столицы. И вот я оказался один в поезде, который везет меня по албанской сельской местности. Пожалуй, поброжу по вагонам в поисках хоть одной живой души. Кто-то здесь все-таки есть. Здравствуйте. Здравствуйте. Я сяду с вами? Ну, конечно. Что же вы тут делаете одна, да еще с переносной плиткой? Я теряюсь в догадках. На ней я варю кофе. Надо же хоть как-то скоротать время. Потому что путь не близкий, а здесь немноголюдно. Да, многое изменилось. Порой мне немного одиноко и даже скучно. Я начала работать контролером, когда мне было 30. В поезде работал большой дружный коллектив. Мы совершали длительные поездки, путешествовали по всей стране. Теперь же все больше людей предпочитают путешествовать на машине. А как вы думаете, почему? Поезд, да еще и в таком состоянии, едет гораздо медленнее автомобиля. На машине можно самому выбирать маршрут и ехать намного быстрее. Так что это скорее вопрос времени, а не денег. Действительно, когда смотришь на поезд, то видишь, что он не только безлюден, но и находится не в самом лучшем состоянии. Особенно окна. Я видел одно разбитое вдребезги. Бить окна в поезде – любимая игра уличных мальчишек. Я помню, как однажды мы с коллегой сидели у окна, и нам очень повезло, что осколки битого стекла не попали прямо в нас. У компании нет денег, чтобы заменить стекла. Все это грустно, конечно. Да и сам поезд теперь состоит всего из 2 вагонов. Но это лучше, чем ничего, правда? И все-таки при виде вас в этом старом заброшенном поезде возникает ощущение, что вы к нему очень привязаны. Это так заметно. Ведь я не ошибаюсь, не так ли?
Это действительно так. Поезд стал моей жизнью. Я выросла вместе с ним. Это почти как семья. Я мечтаю, чтобы однажды он все-таки вернулся в Тирану. И люди снова бы начали путешествовать поездами. Качались бы в такт вагоном, никуда не спешили. Это же так приятно, просто сидеть в поезде. Я могу полюбопытствовать, что скрывается под этой салфеткой? Да тут целый сервиз. Я прекрасно варю кофе по-турецки. Сделать тебе чашечку? Да. Будьте осторожны, не обожгитесь. Ничего страшного не произойдет. А вдруг перевернется? Все будет в порядке. Вот что я вам скажу. Я столько раз путешествовал в поездах, и впервые в поезде меня угощают таким кофе. Вот увидишь, тебе понравится. Распробуй как следует. Да, настоящий турецкий кофе. С гущей на дне. Очень вкусный. Надеюсь, этот вкус тебе запомнится надолго. И подумав о нем однажды, ты с легкой грустью вспомнишь об албанских поездах. Ну а как же? Я обязательно буду вспоминать об этой поездке. Теперь я полностью уверен, эта поездка не будет похожа ни на одну другую. Мне очень хочется побывать в самом сердце Албании, добраться до гор и посмотреть, как выглядит обыденная жизнь в самых отдаленных уголках этой страны. Видимо, выкапывают картофель. Здравствуйте. Здравствуйте. Не помешаю? Непростое занятие. Да, тяжело. Но надо как-то справляться. И пока я здоров, я буду работать на земле. Мой сын будет водить мула, а я пахать плугом. Нужно крепко держать мула, иначе он пойдет слишком быстро, и отец не сможет как следует вспахать землю. Какой крепкий. Да он в прекрасной форме. Привет, как тебя зовут? Руса. Руса? То есть русский? Ну да. Такое прозвище в Албании не редкость. Это потому, что мулы сильные и выносливые. Но ведь у вас есть трактор. Просто эту часть работы вам удобнее делать так? Или трактора нет вообще? Мул не придавит почву, а только поможет выкопать картошку. Вот, смотри. Тракторный плуг слишком тяжел для этого. Он, наоборот, вдавит клубни вглубь. Не так-то просто. Не просто, а для мула даже изнурительно. Мы делаем перерывы. Он работает максимум по 3 часа в день. Если мула перенапрячь, у него может случиться сердечный приступ. Сердечный приступ? А почему? Эта работа так тяжела для него? Да, для него это тяжелый труд, и он может умереть на месте, но я хорошо за ним слежу. Есть характерные признаки, когда дыхание становится слишком частым, или он сильно потеет, нужно остановиться. Понятно. Какой отважный мул. Попробуй ты. Я? Ну, давайте. Вперед! Давай! Но постойте, плуг едет сам. Нет, не совсем сам. Нет, я ушел с маршрута. Боюсь, одному мне не справиться. К тому же плуг постоянно подпрыгивает. Почему? В это время года земля очень твердая, как камень. Поэтому плуг и подпрыгивает. Тогда все ясно. Надо постоянно на него давить? Верно, надо давить всей массой тела. Ты убедился, что такая работа требует физической силы? Но я ее люблю. Идем, мой хороший. После сбора урожая
Ваиду непременно захотелось показать мне еще кое-что. Дома в деревне у него есть корова. Он очень привязан к ней, но все же решил продать. Ярмарка откроется завтра, а до этого корову надо почистить, приласкать. Так, чтобы на рынке она предстала в лучшем виде. Когда на следующий день я появился на ярмарке, Ваид и его внук уже вовсю торговались. Сколько ты за нее хочешь? 120 тысяч. Но это слишком. Да, но это отличная корова. Даю за нее 90. 120. Стой, точка. Да нет, так не пойдет. Вы так твердо стоите на своем? Не собираетесь снизить цену? Нет, у меня хорошая корова. Да и я в курсе цен. Снижать цену я не собираюсь. Или получу за нее столько, сколько она стоит, или не буду продавать. А ты, как считаешь, продаст твой дедушка корову? Да, ведь это отличная корова. И молока много дает. Значит, действительно хорошая. Да у нас настоящая карета. Да, она роскошна. А что за товар под тентом? Поросята. Поросята! А вы, должно быть, собираетесь их купить? Да, я уже обошел весь рынок. И эти мне очень понравились. Сначала их придется вырастить, а уж потом съесть. Понятно. У меня не так много денег, чтобы покупать мясо в магазине. К тому же, я выращиваю кукурузу, поэтому мне ничего не стоит их прокормить. За 2 месяца они могут набрать 10 килограммов. И тогда на мясо. Милые они, эти поросята. Впервые глажу поросенка. Очень упитанные и крепкие. А для чего служит эта штуковина? Просто так? Для красоты? Да, для красоты. А еще от дурного глаза. А что значит от дурного глаза? Ну, от сглаза, от болезней. А это работает только на животных? Или людям тоже помогает? Будешь носить такую, и все девушки твои. Значит, это приносит удачу. Правильно я понимаю? Приветствую. Ну, давай, оцени. А что вы хотите проверить с помощью молока? Хочу убедиться, что вымя работает как надо. Его корова хороша, конечно. Но на рынке поговаривают, что он слишком много за нее просит. Дешевле 120 тысяч я ее не отдам. Да это же 1000 евро. Ты в своем уме? Я бы не дал и больше 800. 200 евро все же ощутимая скидка. К тому же она не беременна. Важно, чтобы корова носила теленка, тогда она того бы стоила. У меня стало бы 2 коровы. Вот оно что, хотите 2 по цене одной? Так вы говорите по-французски? Правда? Только я не понял последней фразы. Да я говорю, что зовут меня Агрон. Вас зовут Агрон? Отлично. Приятно. Я Филипп. Приятно познакомиться. А что вы собираетесь делать? Будете торговаться дальше? Нет. Мы не пришли к согласию. Пойду посмотрю других коров. Их здесь полно. Счастливо. Значит, дело не выгорело. До свидания.
Ну, не на этой неделе, так на следующей. Лучше бы ее вообще не продавали. Ты думаешь? Он хочет ее оставить. Ну, по крайней мере, внук доволен. Спасибо вам. Рад нашему знакомству. И тебе спасибо. Пока, Орел. Заботься о ней как следует. Даю слово. Я снова сажусь в очередной призрачный поезд. Я уже почти к нему привязался. Снова никого. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно заходить? Заходите. Заходите быстрее. Кажется, на этот раз все же есть несколько пассажиров. Я возвращаюсь в столицу. В этой стране меня не оставляет странное впечатление. Кажется, будто бы ей была нанесена страшная рана, или здесь произошел какой-то чудовищный разлом. Она чем-то похожа на свои размозженные поезда, про которые уже никто толком не может сказать, куда и зачем они катятся. До 90-х годов в Албании существовала суровая диктатура. В течение 40 лет у власти стоял диктатор Энвер Ходжа. Его режим, вдохновленный сталинизмом, считается одним из самых жестких, репрессивных и кровавых в современной европейской истории. Хотелось бы узнать, как страна смогла оправиться после такого. Можно сесть рядом с вами? Конечно. Ехать в компании гораздо приятнее. Заодно я расскажу тебе о моей стране. А знаете ли вы, что в представлении французов Албания очень загадочная страна. Долгое время она оставалась довольно закрытой и имела мало связей с внешним миром. Как все это было? Ведь вы, вероятно, знали ее как раз в тот закрытый период. Поначалу можно было беспрепятственно передвигаться по стране. На поезде можно было добраться из одного города в другой. Но если надо было увидеться с друзьями, это было нелегко. С другой стороны, как только появилась необходимость пересечь границу, отправиться в Югославию или Грецию, это было невозможно. Свобода передвижения была, но только в самой Албании. Из страны мы выбраться не могли. А можете привести какие-нибудь примеры повседневного ограничения свободы, которые вы испытывали в то время? Мы жили в страхе и очень следили за тем, что говорим. Малейшая неуместная фраза грозила тюрьмой. Помню, как кто-то назвал хлеб, поставляемый государством, слишком черствым. И на открытом собрании он позволил себе сказать перед всеми, почему у нас такой черствый хлеб. Даже моя собака отказывается его есть. Вот за эти слова ему дали 4 года колонии строгого режима. Вы хотите сказать, что вам каждый день приходилось следить за тем, что вы говорили и делали буквально каждую секунду? Да, нам всем приходилось быть предельно осторожными. Некоторые иногда просто не выдерживали. Например, ты хотел нелегально покинуть страну. Если тебя догонят, то убьют на месте. Или же будут пытать семью, а могут отправить в трудовые лагеря. Так что нам было безумно тяжело. Вы сказали, что должны были быть предельно осторожны. Но кто за вами следил? Кто вас разоблачал? Как это осуществлялось? За нами следили госагенты. Но основная масса — это сами люди. Анонимные агенты из тайной полиции. То есть шпионы были повсюду. На работе, на улице, в магазине. Как это все было организовано? Да, повсюду. Особенно на работе. Малейшие неуместные высказывания сразу же искажались и докладывались местному секретарю партии. Каждый раз подобная история заканчивалась тюрьмой. А потом, когда в 90-е годы страна вдруг стала открытой, должно быть, вы испытали шок. Скажите, что вас тогда больше всего удивило? Со сменой режима мы наконец-то смогли побывать за границей. Для нас это было в новинку. Мы испытали чувство неограниченной свободы.
Но, например, сегодня наши зарплаты уже ничего не позволяют. Многие уезжают работать за границу. Было бы хорошо, если после того ветра свободы мы начали думать, как лучше организовать собственную страну. И наша молодежь осталась бы здесь для лучшего будущего. Ваш рассказ был необычайно интересным. Спасибо большое. И вам. У вас такая приятная улыбка. Вот я и вернулся в Тирану. Сейчас время обеда. Так что пора поискать, где бы можно перекусить. Я уверен, что отыщу что-нибудь необычное. Добрый день. Здравствуйте, добро пожаловать. А что жарится на вертеле? Кокчиньи. Кокчиньи. Чиньи. Кокчиньи. Я чиньи. Чиньи. Чинь. По-моему, это баранья голова. Да, и готовим мы ее так, как делали в старину. Мясо томится прямо в черепе. Это делает его еще вкуснее. В Албании любят это блюдо. Мы едим все: щеки, глаза, мозги и язык. Глаза? Да, это нечто особенное. Для нас это обычное дело. И к тому же очень вкусно. Я дам вам попробовать. Надо подумать. Подожди, я расскажу тебе одну историю. Сначала я пришла к нему, чтобы купить голову, ведь глаза я очень люблю. Ну, а потом я осталась с ним из-за его красивых глаз. Надо же, целая история с глазами. И кто же теперь из вас двоих поедает другого глазами? Я не свожу с нее глаз, а она завладела моим сердцем. Какие же вы оба милые. Даже не знаю, что об этом думать. Не так страшен барашек гриль, как его глаза. Держи, Филипп, я разрубил его пополам. Там язык, мозги, глаза и щеки. Мы всегда едим эти 4 части. На самом деле пахнет неплохо, похоже на запах вареного мяса. Ну что ж, приступим? Да. Пожалуй, начну с более привычного. С языка. Это даже очень вкусно. Отличный язык. Не стану доедать весь, надо оставить место для глаз. А теперь попробуй мозги. Станешь еще умнее. Вот так. Тоже приятный вкус? Нет, правда? Языка и мозгов достаточно. Что теперь? Щека. Это очень вкусно. Вкусно, правда? К тому же это очень нежное мясо. Пожалуй, в ягненке это самая лучшая часть. Да, это мускул с очень плотным мясом. Не похожим, например, на окорок. Это мясо отличного качества. Вкус превзошел мои ожидания. Погоди, мы еще не закончили. Тебе еще предстоят глаза. Попробуешь и скажешь мне потом. Я жду, когда вы покажете, как это делается. Опускаешь туда палец и тянешь. Сильнее еще. Вот так. Вот так. Браво. Браво. Только пальцем как-то противно. Подумать, какой чувствительный. Сразу целиком? Вот так? Да. Браво. Он его съел. Ну вот. Ты только посмотри на него. Странный вкус. Глаза — это сплошной жир. Я такого не ожидал. Смесь жира и желатина с отдаленным мясным привкусом. Один жир. Смотри-ка, ему не понравилось. Я вас разочаровал?
Что ты? Тебе понравились 3 части из 4? Отлично. А теперь оцени меня по 10-бальной шкале. Сдал я экзамен? 10 из 10. Вам двоим? Нет, даже 20 из 10. Как мило с твоей стороны. Спасибо огромное. Замечательно, что зашел к нам. Пока, Филипп. Было очень приятно с вами познакомиться. Большое спасибо. Вы оба просто очаровательны. Счастливо, Филипп. В Албании каждая секунда, каждая встреча – это целое путешествие. Дальше я решил сесть на поезд, идущий с юга на север. Но прежде чем отправиться на вокзал, я заехал в город Берат. Здесь его называют городом с 1000 окон. Он был основан более 2500 лет назад, а его исторический центр внесен в список всемирного наследия человечества. Затеряться в его улочках – настоящее счастье. Город сохранил в себе греческие, славянские и мусульманские влияния. Мы словно находимся здесь и одновременно где-то еще. После этой маленькой прогулки я должен буду отправиться в Фиер, где меня ждет мой поезд. Пойду пока посмотрю на сам локомотив. Здравствуйте, можно к вам? Здравствуйте. Здравствуйте. Как жизнь? А тут, оказывается, есть место. Можно сказать, даже пространство. Обычно здесь тесновато. Этот локомотив еще из 70-х, так что ему порядка 40 лет. 40 лет? А здесь всегда необходимо находиться вдвоем. На путях всегда оказываются люди. Выезжают машины и так повсюду. Надо внимательно следить за каждым, быть начеку. Пути совсем небезопасны. В любое время здесь может произойти все, что угодно. Действительно, к тому же рядом идет дорога. Вот поэтому мы должны быть внимательны на протяжении всего времени. Да, очень напряженная работа. Парни, а ну прочь с путей! Кажется, их игра называется «Кто последний успеет проскочить перед поездом». Настоящие сорванцы. Давайте-ка подальше. Да не переживай. Да разве это возможно? С детьми надо быть очень осторожными. Они не осознают опасности. Находясь в кабине, мы почти ничего не можем сделать, чтобы их защитить. У нас часто случаются стычки. Это неприглядная часть нашей работы. Даже гудка бывает недостаточно, приходится их как следует отругать. Ведь если я задавлю просто курицу, это сделает меня несчастным. На этот раз на путях трактор. Поезд не так просто остановить. Надо иметь крепкое сердце, чтобы заниматься такой работой. По правде говоря, мое сердце не такое уж крепкое. Поэтому я всегда держу при себе таблетки. На случай сильного стресса. Вот они. Мне всегда везло. Никто еще не оказался под колесами поезда. И никаких серьезных происшествий. Но это всегда требовало невероятной концентрации. Я пользуюсь гудком, кричу, что из сил в окно. Мы оба спасли не одну жизнь. Войдя сюда, я не ожидал услышать такой рассказ. На самом деле, вы оба настоящие ангелы-хранители. И это делает нашу работу особенной. Добравшись почти до северной границы, я решил забраться еще чуть дальше, в одну албанскую деревушку, расположенную прямо у озера Коман. Мне говорили, что это одно из самых красивых мест в Албании. И не обманули. Длина озера более 30 километров. Вокруг раскинулись зеленые горы и крутые склоны, узкие ущелья. В таком непростом рельефе паром – самый удобный способ добраться из одной деревни в другую.
За нами плывет какой-то странный агрегат. Не могу понять, то ли это баржа, перевозящий автобус, то ли это плавучий автобус. В конце концов, это не так важно. Попробую пересесть туда на следующей остановке и во всем разобраться. Причал совсем узкий, но водитель опытный. Спасибо. Какая одичавшая остановка. Добрый день. Здравствуйте. Какое удивительное судно. А где же его капитан? Вон там, сразу, за ветровым стеклом. Вон там? То есть, за рулем? Значит, это все-таки автобус. Ну да, автобус. Впечатляет. Здравствуйте. Можно войти? Да, да, заходите. Добрый день. Что это за корабль такой? Это настоящий автобус? Нет, прежде всего это судно, на котором установлен кузов автобуса. Сделано это для удобства пассажиров, чтобы они не мерзли зимой. Здесь даже приборная панель от автобуса. Да, панель автобусная. А двигатель? Нет, двигатель установлен лодочный. Он более быстрый и эффективный. В таком случае вы больше водитель автобуса или капитан судна? Капитан, конечно. Но не водитель. Нет. А что, разве водить автобус не такое благородное занятие? Во всяком случае, это не одно и то же. Это же почти как управлять самолетом. Для этого нужны специальные права. Тогда понятно. И как же называется такая штуковина? Аквабус? Речной трамвай? Как вы его называете? Да, здесь его называют речным трамваем. Знаете, никогда и нигде раньше я не встречал ничего подобного. Албанцы очень изобретательны, особенно в таких вещах. Да, умно придумано. Да к тому же удобно. И все же, почему вы не пользуетесь для перевозок обычным паромом? Паром когда-то был, но когда понадобился новый, оказалось, что доставлять по горным дорогам большие суда стоит слишком дорого. Поэтому мы предпочли выкручиваться сами. Ну что ж, ваш автокорабль ни на что не похож. Уже не автотранспорт, но и не совсем транспорт водный. Добрый день. А что вы думаете об этом необычном изобретении? Он очень удобный. И, к счастью, здесь тепло, ведь зимой на озере идет снег и дует сильный ветер. А куда вы направляетесь? Вы же живете в горах? Нет, живу я в городе, а еду навестить сына. Он животновод, ухаживает за стадами. А после того, как вы причаливаете к берегу и выходите, много приходится еще идти пешком? Впереди я не вижу никакой дороги. 2 часа. Чтобы добраться до сына, я иду пешком 2 часа. Целых 2 часа, то есть после высадки еще 2 часа вверх по горным дорогам? Да, но я не так стара и вполне могу шагать в течение 2 часов. Но это же сплошные подъемы по склонам. У нас есть дороги, но они в городах. А в горах приходится так. Значит, вы в отличной спортивной форме. Да выбора просто нет, так надо. И все для того, чтобы повидать сына. Вы его сильно любите? Ну, конечно же, ведь я его мать. А он мой сын. Да. Удачи вам в восхождении. Спасибо. Спасибо. Счастливо!
какая она решительная. В районе Камана время, похоже, совсем не притягивается к вещам. Все кажется неизменным, а история будто застыла. Добрый день. Я снова в поезде и возвращаюсь на юг. На этот раз у меня всего 2 попутчика. Здравствуйте. Я обратил внимание на то, как вы одеты. Могу я сесть напротив? Да-да. Вы, наверное, военный или полицейский? Офицер службы безопасности. Служба безопасности? Так и есть. В молодости, еще во времена диктатуры Оджи, мы все время боялись вторжения из-за границы. Поэтому для умения обращаться с оружием мне пришлось участвовать в военной подготовке для девушек. Конечно же, выбирались девушки с мужским характером, которые были готовы к военной службе. И мне там было очень хорошо. Постойте, вы сказали девушки? Возможно, я сейчас скажу глупость, и прошу меня заранее простить. Да и у вас такой мужественный вид, но это означает, что вы вовсе не мужчина? Вы удивлены? Разве такие люди, как я, могут удивить иностранца? Есть немного. На самом деле, всю свою жизнь я прожила как мужчина. И никогда в жизни не носила женского платья. У меня было 3 братьев. Наш отец всегда считал меня своим 4-м сыном. Один из братьев умер, и все твердили, что именно я заменю его как нельзя лучше. Хотя я не отрицаю, что родилась девочкой, но уже в 17 лет я поклялась, что буду мужчиной до самой своей смерти. В этой части Северной Албании есть традиция. Когда умирает отец семейства, а в семье не осталось ни сына, ни брата, надо, чтобы кто-то занял его место в сельсовете. То же самое произошло и в моем случае. И теперь вас везде официально считают мужчиной? Тебе это кажется странным, но сейчас ты и сам все увидишь. В Дурресе почти все будут здороваться со мной, и некоторые скажут: «Эй, Лали!» Лали — мое прозвище. Оно означает «дружище». Серьезно, я могу пойти вместе с вами? Да, конечно. Пойдем, и ты сам все поймешь. С удовольствием. Вот и славно. Я еще не до конца все осознал, но понял одно. Феномен Лали представляет собой одну из самых интригующих, смущающих трагедий Албании, а может быть и всей Европы. Выход с вокзала там. Эй, как поживаешь? Здравствуйте. Это как раз наш машинист. А вы с ней... Мне говорить с ней или с ним? Как захочешь. Точно так же, как если бы у меня было 2 рода. Выбирать себе. А вы давно с ней знакомы? Да, Лали я знаю давно, мы жили в одном районе. А вы, как говорите, он или она? Только он. Я всегда его знал как Лали, славного парня из нашего города. Удивительно. Ничего удивительного, идем дальше. Счастливо. Вот мы и в Дурресе. Это родной город Лали. Дуррес тянется вдоль Адриатики. Он насчитывает около 200 тысяч жителей, является 2-м по величине городом и главным портом Албании. Подожди, Филипп. Заглянем к парикмахеру. К парикмахеру? Да. Здравствуйте. Парикмахер, это вы? Да, я мужской мастер.
Ладно. Я хожу к одному и тому же мастеру. Если я приду в женский зал, мне скажут: уважаемый, что вы здесь делаете? Когда Лали впервые пришла сюда, как вы на это отреагировали? Подумал, что это мужчина, и ничего не заметил. Мы знакомы давно. Лет 15. Ну что, начнем? Мне как обычно. А какую стрижку он обычно делает у вас? Простую, мужскую. Под солдата. А в мужской парикмахерской вы имеете право подстригать даму? Нет, как правило, не имею. Так значит, вы нарушаете закон? Ну да. Люди наподобие Лали являются выдающимися личностями. Ей присуще огромное человеколюбие, блестящий ум. Она вполне этого заслуживает. В традициях нашей страны уважать таких, как она. И мы ее глубоко уважаем. Вот что важно. Ну как? Как вам стрижка? Чувствую себя как новенький. Я похлопываю себя по шее, чтобы волосы не отрастали слишком быстро. В таких случаях всегда говорят: на пользу. Спасибо, что зашли. Пока, Лали. Пока. Лали везде своя и всех знает. Добрый день. Здравствуйте. Это мой друг Филипп. Мы познакомились в поезде. Ему любопытно узнать, что здесь думают обо мне. Что скажешь? Она самая сильная женщина во всей Албании. А для меня она настоящий горный орел. Да, самая сильная из всех албанских женщин. Зайдите, я вам все объясню. Я сама родом с севера, и традиции там до сих пор очень сильны. Таких, как Лали, называют девственницами под присягой. Я хорошо это знаю. Когда семья теряет одного из своих мальчиков, отцу придется выбрать одну из дочерей, чтобы та заменила сына. Так ведь, Лали? Все верно. Когда я родилась, мой брат уже умер. Пока я взрослела, для моей семьи становилось все более очевидным, что именно я с моим характером лучше всего могла занять его место. В те времена меня никто не просил и не принуждал к этому. И я захотела сама и дала клятву. Моя клятва не была пустой. Она стала настоящим вопросом чести. Когда женщина соглашается стать мужчиной в семье, это свято и неоспоримо. Клятва была вам в радость? Или же заставила страдать? Для меня это было честью. Я смогла заменить брата и взять ответственность за семью. А что вы думаете об этом удивительном обычае? Я вот понятия не имел, что подобные традиции существуют. В наших краях очень уважают эту традицию. И она не имеет ничего общего с травести или со сменой сексуальной ориентации. И у вас никогда не было отношений с противоположным полом? Забудь об этом и даже не думай. Никогда в жизни у меня не было, нет и не будет сексуальных отношений. И вы никогда не испытывали в них потребности? Никогда. Никогда. Ничто для меня не может сравниться с ценностью моей семьи. Это выше всего остального. Меня часто спрашивают: был ли ты когда-нибудь влюблен? Тогда я отвечаю: да, конечно.
Я влюблен в природу. Она дарит мне жизнь, наполняет страстью, цветами. Именно это я и люблю больше всего на свете. Поездка в Албанию тронула и удивила меня. Эта страна не похожа ни на одну другую в Европе. Албанцы пережили одну из самых жестких диктатур 20 века. При закрытом режиме, в замкнутом мире. А отголоски некоторых традиций прошлого до сих пор звучат в настоящем. Албанцы постепенно переучиваются жить вместе, следуя извилистой дорогой, ведущей сквозь осколки прошлого, к решимости построить совершенно новую страну. Многие из них мечтают стать самыми простыми европейцами. Поездка в Албанию стала путешествием в преображающийся мир.